Все, ну все, застрял. Блять, да что за пиздец? Да давай наступи. Блять. А кто им управляет? Так он, похоже, это того у тебя. Все, блядь. Пиздец самолету. Давай еще раз. Меня начал пугать это самолет. Ух ты, блин. Как эффектно. Он же во всех местах приземлился. Все, наигрался самолетом.